У центрі уваги народного депутата України Олексія Журавка щодня багато питань, які стосуються законотворчості, реформ, соціальної допомоги і захисту пенсіонерів, інвалідів, малозахищених верст населення. Крім того, постійно працюючи у закріпленому виборчому окрузі, Олексій Журавко протягом року сприяв благодійній підтримці на суму майже 800 тисяч гривень. А це і комп'ютери Херсонському обласному онкологічному диспансеру, фінансування для проведення святкових заходів, творчих концертів, фестивалів, купальські зорі, солодке диво, благодійні. марафоны допомога детям спортивные турниры и багато інших важных справ були підтримаи алексеем журавко много вопросов решил за этот год это и решение вопросов поступления с центрального бюджета денег на херсонскую область это и скорые помощи это будем говорить, открытие стоматологии это решение вопросов с ремонтами лифтов, обеспечение и качество коммунальных услуг, это ремонты труб, замены батареи, крыш и многое-многое можно перечислять. Я считаю, что год, будем говорить, тяжелый, но получилось. Все то, что запланировал я в 2011 году, я считаю, что 99% получилось. 1800 обращений было, где-то так в среднем говорю, где-то процентов 60 от этого количества я помог. Понятно, что меня на всех не хватит. Я могу только одно сказать, вне зависимости от обстоятельств, буду депутат, не буду депутат, впереди выборы будут, я просто буду делать благое дело и насколько у меня... Сил, терпения хватит, здоровья хватит. Вот это я буду делать. У меня, в принципе, подход такой. Сегодня обратились, есть возможность, я помогаю. Если человек обратился, у меня такой возможности нет. Я говорю прямо, что сегодня нет возможности. Приходит день, я помогаю. Не все от меня зависит. Допустим, скорые помощи, те, которые мы обещали на два села, плюс на Цюрюпинский район, которые необходимы, и я за них боролся очень долго. Благодаря общим усилиям они у нас получились. Црюпинский район, направление Крыма, направление Голой пристани, направление Скадовска. Аварийность очень высока. У нас в этом районе очень большой куст. Ну, давайте возьмем так, это все-таки где-то 75 тысяч жителей. Представьте себе, это район, который 20 лет не имел мобиля Это, будем говорить, в один или во второй приезд, или как бы назвать, но ну, это одна или две жизни спасены. Это уже большой плюс. Тюрпинская районная больница, она самая большая, считается, на этом округе. Это Виноградово, это Подоколиновка, это Маячка. Сказал людям, что я сделаю две скорые помощи там, где у нас куст. Самый тяжелый, который не имел 20 лет скорой помощи. Счастливая получила, Виноградова получила. Вот они будут обслуживать Маячку, Подокалиновку и другие районы. Вот это результат. Цілком зрозуміло, що коштують такі авто, забезпечені сучасним реанімаційним обладнанням, дуже дорого, і бюджет Цюрюпинського району та й області не зміг би виділити ці кошти. А трапляється дуже багато прикрих ситуацій, пов'язаних зі здоров'ям людей, коли лікарі не встигають надати своєчасну кваліфіковану допомогу через недостатнє забезпечення сучасним медичним транспортом з необхідним обладнанням для врятування життя пацієнта. Тому керівники Цюрюпинського району неодноразово зверталися до народного депутата Олексія Журав з проханням виділити кошти з дербюджету для вирішення цього життєво важливого питання. Приємно, що вдалося таки знайти розуміння і підтримку. Ця подія, яка сьогодні відбувається завдяки спільним зусиллям, в першу чергу народного депутата Олексія Валерійовича Журавка, який не просто сьогодні багатьом областям було виділено кошти, але не всі кошти були дойдені до областей і районів. Завдяки його наполегливості, ми знаємо, що Олексій Валерійович такий є, що він втілює в життя багато сьогодні тих завдань, які сьогодні розповсюджуються на території Херсонської області. І я думаю, що це тільки початок. Коли ми прийшли в Верховну Раду і почали спілкуватися з народними депутатами, то нас запитали: а хто у вас лобісти Херсонської області? І ми почали називати всіх наших народних депутатів. І Коли дійшли до прізвища Журавка, одразу керівник нашої фракції казав, о, його він точно вам все зробить так, як треба. І це підтвердження, тому що він дійсно в хорошому сенсі цього лобіює інтереси Херсонщини, і за це йому і тим народним депутатам, які це роблять, велика вдячність. Ну сьогодні навіть. Влада Херсона і області говорить про те, що якщо звернутися саме до народного депутата Олексія Валерійовича Журавка, то не існує ніяких стін і перепонів, і він пройде крізь стіни, щоб вирішити саме ці питання. От як вам все-таки вдається? Ну, в першу чергу, я ну, от захожу, допустимо, і к президенту, і к премєр міністру і к міністру. Я всегда показую те, що необхідно зробити, аргументирую. раскладываю, и что в конечном результате будет. Человек всегда заинтересовывается, смотрит, понимает. Но когда еще после этого говорят хотя бы чисто человеческое спасибо, это результат совсем другой, тогда ты получаешь удовольствие. Не только моральное, но и как человек получаешь, что ты вот взял и помог там. Вот так же самое и я. Я не говорю, что я всесильный. Я когда приходил решать вопрос э, за 11 миллионов, я всегда объяснял и понимал, для чего я это делаю. Так же самое и люди понимали, что если этот человек взялся, он доведет до конца, покажет, куда его установить, расскажет, как это, и не позволит никому украсть. И оно дойдет до места. Мы получили э, ангиоров, э, за 11 миллионов 800 000, там чем-то не помню. Я планирую, что до конца месяца его запустят. А это все-таки обратно человеческие судьбы, все-таки как-никак. Сегодня такая аппаратура не везде существует. Она есть в Донецке, в Киеве, в Запорожье, по-моему, насколько я знаю. Больше нигде нету. Вот Херсон, мы первые, которые получили вот, в Юго-Востоке. Я надеюсь, что люди оценят. Підсумовуючи свою законотворчу діяльність як народний депутат України та секретар Комітету Верховної Ради у справах ветеранів, інвалідів, пенсіонерів, Олексій Журавко взяв участь у розгляді 33 законодавчих актів, з підтримки яких комітет Верховної Ради визначив головними. З них вісім прийнято як закони України і два як постанови Верховної Ради України. Крім того, у 2011 році особисто Олексієм Журавко було ініційовано три законодавчі ініціативи: одна з яких це постанова, яка була реалізована в нашему регионе, а самое проведенчение на державном уровне 300 тысяч основания Олешківської Олешковской сечи. Законопроекта много прошло у меня в 2011 году. Это касается инвалидов для того, чтобы сегодня не брали деньги и за стоянку и вне очередь пропускали инвалидов. Поэтому я считаю, что не хочу сказать, что полностью все так было красиво и легко. Вот был тяжелый. Мы стараемся и делаем. Если говорить в общей сложности, в бюджетном процессе я присутствую постоянно. Практически всеми цифрами я владею по Херсонской области. И если, допустим, Николай Михайлович Костяк, это губернатор наш, звонит мне и говорит, есть проблема по субвенциям, либо есть проблема по бюджету и так далее, я просто беру документы разбираюсь, вникаю, понимая ситуацию, что тяжелый процесс идет в бюджете, в формировании, высокая цена и так далее. То есть это определенная рутинная работа. То есть надо понимать, с чего ты возьмешь. Ну, если говорить это по Херсон, Автотрансу, Электротрансу, это 19 миллионов. Если говорить там, допустим, по Цирюпинску, это 9,8 миллионов. Если это говорить по лифтам, то это 1,8 миллиона. Если говорить это Ван это 11 миллионов. Если говорить это скорой помощи, это 1,8. Обратно я примерно говорю, потому что все в голове не держится. Если говорить объективно, это и подтопление, это тоже серьезные деньги. Если говорить о благотворительной помощи, вы ее назвали. Я знал куда я иду и я хочу делать добро вот и делаю насколько у меня сил а дальше люди оценят и скажут вот в состоянии ли этот человек дальше исполнять долг в первую очередь это перед государством, перед людьми вот я считаю это наверное правильно будет. Благоустрій території Виборчого округу теж у центрі постійної уваги народного депутата України Олексія Журавка. Адже бюджети сіл та й районних центрів не дозволяють охопити усі проблемні питання їх мешканців. Зокрема, це і встановлення автобусних зупинок на маршрутах у Цюрюпинському районі. Ну, ця установка вже крик душі всього нашого села. Ну, так, от села від імені жителів села, я написав Журавку. він... не отказался, помог им. И все люди сейчас довольны, что есть где от ветра, от дождя заховаться. И мы все благодарны ему, что он отгукнулся на нашу просьбу. Приходилось и ждать и снег, и буран, дождь. На остановку сделали, это очень прекрасно. Да. Большое спасибо. і пожелаємо Богу крепкого-крепкого здоров'я. Даймо Бог У нас на нагальних проблем, як і в усіх селах. Це в першу чергу дороги, водозабезпечення, дитячий садок. Це у нас крик душі, який журавко вже в нас участвує. знают наши проблемы. Я думаю, что мы в 2012 году его откроем. И из его, конечно, только помощью. К сожалению, сейчас благоустройство сел, оно, в общем-то, можно сказать, что недостаточно реально осуществляется, потому что вы знаете, что это деньги, которые нужно вкладывать. И иногда это очень такие большие деньги. Поэтому к Алексею Валерьевичу как народному депутату, обращается жители сел его округа с просьбой решить их проблемы по установке остановок, по ремонту дорог, по благоустройству детских площадок. По возможности на все эти просьбы мы, конечно, стараемся откликаться. Мы будем продолжать такую работу и в дальнейшем по благоустройству все. <реком> а какие вот из реформ, которые сегодня проводятся в державе, сегодня наиболее актуальны и требуют, чтобы они рухалися быстрее на местах? Вы знаете, э, Реформа так быстро не проходит. Я понимаю, что для кого-то болезни на сегодня. Я понимаю, что сегодня многие этого не хотят. Я считаю, должны ломать ситуацию. Я считаю, что на сегодняшний день в реформе есть тоже свои определенные ошибки. Есть. Но есть умные вещи. И на сегодняшний день процентов 80 присутствует. А одному президенту очень тяжело бороться. Конечно, на местах многих не хотят. Я лично многие реформы понимаю. И я наоборот за. Почему какой-то чиновник должен брать за какое-то или иное решение или за какую-то бумажку? Какие-то средства. А вот если чиновник сегодня того или иного бизнесмена нормально обслужит, заплатит налоги, эти деньги попадут в бюджет, это правильно совсем другая реакция. Тогда любому предпринимателю будет, как правильно реагировать на тот или иной вопрос. Конечно, кому-то не нравится. Конечно, у кого-то какие-то проблемы есть. Я не хочу там неправильно выразиться, что все у нас такие. Но мы должны это пережить. Мы должны это пережить. Я во многом поддерживаю президента и буду поддерживать. Дещо ми вже говорили про те, що розпочалися реформи і активно діють нашій державію, зокрема на місцях от Скажімо, як сьогодні працює пенсійна реформа, наскільки вона вже просувається. Вы знаете тяжело адаптироваться здесь вообще по пенсионной реформе, так как вы видите, что вообще во Франции творится, что в греции творится и людям как бы я хотел бы сказать огромное спасибо за понимание, что мы сегодня не допускаем до такого, что происходит в той же самой Греции. Ведь э, ситуация не может быть дальше быть, когда на, э, будем говорить, на одного работодателя три пенсионера. То есть в сроках мы должны увеличить работоспособность. Если взять, допустим, меня, я инвалид первой группы, я пенсионер. На ХЦБК работал, на частных предприятиях работал, и везде трудовые книжки свое предприятие создал, зачем оно мне? Вы, вы мне скажите. Вот я провожу просто на себе. Ну, первое, я понимаю, что ребенок растет, есть семья, есть вокруг родители, и я несу ответственность. Это и называется социальный момент. Маленький, это как маленькая семья. В чем-то ты содержишь, в чем-то тебе помогают. Да? Но когда на тебя, на одного работника ложится два, это еще терпимо. Три, это еще терпимо. Четыре уже все. Не в состоянии будет обслужить человек, который работоспособный, потому что у него не будет прибыльности. Он не в состоянии на сегодняшний день обеспечить уже собственную семью. Это и называется внутреннее голодание. Появляется. В итоге, что происходит с предпринимателем, либо со мной, я начинаю говорить о том, что вот от этого я отказываюсь, от этого отказываюсь, а потом прихожу к тому, что э, я говорю, а мне этот бизнес не нужен. Лучше я буду уже доедать последнюю похлебку. Но рядом за тобой два человека. Я их должен обеспечить. Для того, чтобы сегодня не сломать эту ситуацию, предложили как выйти увеличение пенсионного возраста. За счет этого получается как бы определенный компенсатор. Понимаете? Поэтому это дополнительная доходная часть. Может она будет временная. Но это не только зависит, допустим, вот то, что в Украине происходит. Это зависит еще от внешнего обстоятельства, что происходит, допустим, в Европе. Если платно мы одни приняли, я пришел с этим согласился. Но посмотрите, что там делается. Поэтому как бы мы на все факторы должны смотреть. Не только, допустим, вот а есть Алексей Валерьевич Журавка, и все, мы на него смотрим, и все. Он возьмет, принесет, и, и все, больше ничего не надо. Мы должны смотреть, а кто будет накапливать пенсионный фонд средствами. Ведь оно же должно как-то пробывать. Вот причина этому всему. То, что сегодня правительство, президент стремится, чтобы это не так сильно повлияло на обычного жителя, это и есть факт. Все признают. И мы понимаем, что ведь с советских времен 70% социальной нагрузки. И все это выполняло государство. Вот это надо правильно разложить в ячейке. Кто будет у нас нести ответственность непосредственно за здравоохранение, страховку? Кто будет у нас сегодня за пенсии нести ответственность? Почему сегодня и категории появляются, как и за рубежом? То есть книжка начинает наполняться. Почему сегодня налогоадминистрация администрация говорит, три уровня будет налогоплательщиков? Почему сегодня, допустим, будет Два уровня там страхования происходить. Потому что кто-то должен нести за это ответственность. И эти фонды, они должны наполняться откуда? А с чего, если нету этого рабочего места? Вот почему? Ведь на сегодняшний день рецессия идет. Почему? Это ж не только у нас. И выедание оборотных средств идет. Это же не связано, допустим. Вот Газ подорожал, пожалуйста. А там в Европе произошел взрыв в Греции, грубо говоря, социальный взрыв. Он и сказывается к нам. Потому что я привожу пример. Есть предприятие у нас, а он поставщик в Греции. Он отправил товар, а деньги не пришли. Греция не заплатила. С чего заплатить? И таких судебных дел целая куча. С чего? А вы посмотрите, что там происходит. Отдыхающих нету. Руины фактически остались. Нужен только сильный президент. Нужна сильная власть. Только тогда она способна удержать. И тогда происходит модернизация. Тогда происходят изменения. Вот это и реформа есть. Социальные, пенсионные и другие. Ну, зрештою, по Украине судят по тому, насколько действительно социально защищены самые люди похилого века и дети. Правительство на сегодняшний момент в зависимости от экономики. Уже сделала большой колоссальный плюс. Мы не упали в низину. Мы стабилизировали сегодня систему. Мы стабилизировали на сегодняшний день. Процесс рецессии производств. Мы стабилизировали на сегодняшний день экономику. И уже в плюс пошли. Пусть не в большой. Но в плюс пошли в производстве. Ведь это уже сегодня есть. И спасибо Господи, что у нас сегодня и урожай хороший был. Мало бы еще хуже. Это как сегодня погода. Вы не знаете, что завтра будет. Вот в Киеве минус 30 было. А предполагали и все писали, что зимы не будет. Мы не знаем, что будет происходить завтра, послезавтра. Поэтому сегодня надо говорить Хазарову Яновичу. Огромное спасибо, что он этот балласт выдерживает, что он на сегодняшний день, как прагматик, понимает, что происходит и не допускает снижения темпов. Вот о чем мы говорим. Надо сегодня об этом беспокоиться. Потому что если сегодня не будет производства, если сегодня не будет этого рабочего места, если мы не будем куда-то идти и стремиться, мы остынем. А если мы остываем, мы получаем холод. А от холода ж толку никакого. То есть, тут в зависимости можно говорить о разном, но надо говорить прямо, как оно есть. Поэтому реформы не потому, что начинаются из-за того, что кому-то там захотелось, а от сложившейся ситуации. Надо всегда думать, что ты хочешь сделать. Вот и позиция Виктора Федоровича Януковича и Азарова. Спасать ситуацию в стране надо. Вот оно происходит. Я хочу сказать, я понимаю, для кого-то больно, кому-то не нравится, кого-то ударили, кому-то рассказали не так. Я понимаю, но, извините, зачем было ломать тогда, если тогда надо было строить? Вот так я понимаю. Давайте приведем пример. Власть стабилизировалась, скандалов меньше стало. В Верховном Совете, да, понятно, кучки там не нравится какой-то, чего-то там. Но какая разница, парламент работает, законы принимаются. Не все они, может быть, хороши, непопулярные некоторые законы. Но мы идем вперед. Не назад смотрим, а идем вперед. Вот эта позиция президента, премьера, министра и так далее, и так далее. Вот почему я, допустим, привожу примеры. Насколько мне приятно обращаться к этим людям, я говорю президенту спасибо и премьеру спасибо по одной причине: из-за того, что я вижу результат. Я пришел с конкретным предложением, объяснил, доказал, привел пример, обосновал. Тогда легче дать. Это и есть социальная программа. В этом году планов очень много на 2012 год. Хорошо мы сотрудничаем с госадминистрацией, с райадминистрациями, сотрудничаю, хорошо сотрудничаю с облсоветом. Многие вопросы поднимают, и они кричащие. Понятно, сегодня, назовем так, на улице кризис, не только на улице, но и в странах европейских тоже кризис. Поэтому этот год, я думаю, будет очень тяжелый. Но если собраться с, со всеми, будем так говорить, так силами собраться, я думаю, и в этом году получится. Вшанування ветеранів великої вітчизняної війни, учасників бойових дій, воїнів-інтернаціоналістів та їх сімей, завжди у центрі уваги народного депутата України Олексія Журавко. Зокрема, надавня подія, а саме урочистості, що відбулися у Голопристанському палаці культури, з нагоди 23-ї річниці виведення військ з Афганістану та концерт військово-патріотичної пісні, присвячений пам'яті воїна афганця, нашого земляка з Голопристанщини Миколи Вишняка, і презентація його книги Мій Афган також були підтримані Олексієм Журавком. Дія марі! Шурамі! Втім, співпраця Олексія Журавка з українським союзом ветеранів Афганістану і, зокрема, з обласною організацією, розпочалася набагато раніше, ще коли він навіть не був депутатом Верховної Ради. Ну, в течение последних пяти лет очень много оказано помощи как организации, как и, так и участникам боевых действий со стороны народного депутата Украины Алексея Журавка. С его помощью мы обеспечили инвалидов первой группы э, Афганской войны автомобилями Славута. Вот, э, и сейчас вот, э, благодаря председателю Херсонской областной администрации Николаю Михайловичу Костяку тоже решили вопрос о обеспечение автомобилем последнего из нас остался инвалид войны, первой группы, вот, автомобилем. Мы все прекрасно знаем, какой след в жизни нашего общества оставила эта страшная война. Сколько людей потеряли родных и близких, сколько матерей не дождались своих сыновей. Поэтому, естественно, мы с горечью вспоминаем эти 9 лет страшных, жестоких боев, и храним память о тех, кто остался на полях сражений и, наверное, благодарны тем, кто вернулся домой. И вот Алексей Валерьевич, как никто другой, наверное, чувствует боль и страдания людей, прошедших через эту войну. Естественно, мы принимаем самое активное участие финансово в организации этого праздника, в поддержке, в материальной поддержке матери Галины Яковлевны Вишняк. Особые слова благодарности мне хочется сказать матерям которые провожали на эту войну самое дорогое своих сыновей, которые не спали ночами, которые жили от письма до письма, которые продолжали верить тогда, даже тогда, когда надежды на возвращение не было. Дорогие мои, мне кажется, нет слов, чтобы выразить те чувства, которые переполняют всех сегодня сидящихся в зале. Низкий поклон родителям, вырастивших такого прекрасного сына. И вот этот небольшой конверт, который я вручаю от Алексея Валерьевича Журавка, я думаю, немножечко но поможет вам в эти трудные дни. Я бы хотел бы пожелать в первую очередь здоровья, счастья, мудрости, уверенности. Год будет трудный. Мы должны это пережить. И понимать, и любить ближайших к тебе людей. А в первую очередь должны любить свое государство. Сильное государство. Значит, вы сильные люди. Любите государство, вы его всегда защитите. Я хотел бы только пожелать здоровья этим людям.